Дава, кто тут у нас поутру? Покажи ближе. Какой хороший мальчик. С термосом. А кто-то у меня тут гуляет, кизюля. Спит. Колюся мой сладкий. Обзор. Злат, у тебя домик тут? У тебя даже камин есть? Да. Круто. Вот его кроватка. Вот и... Тук-тук. Кто в теремочке живет? Можно в гости к вам? Ну, иду к вам. Чай пить. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не какалось. Все, косметичка в разнос. В Владимире в прошлом году построили вот эту обзорную площадку. Очень красивое местечко. Отсюда вид, летом особенно, очень красиво открывается, панорамный. Ага. Поднимаю ниже, ниже, ниже. Ну, видно? Видно что-нибудь? Не очень, да. Ну что, удовольствие? Ниже среднего? Совсем никакого. Он плохо. Никакого удовольствия. Как быстро дети заводят друзей? За 5 секунд. Оп. Привет, как тебя зовут? Давай дружить. Давай. Ты вода. И все. Витаминки, морковка. Полезно на ночь.